Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі телеканалу ЯТБ, програма у центрі уваги. Наша тема сьогодні: роль громадянського суспільства і медіа у сприянні процесу реформ і прозорості влади в нашій студії в гостях Борис Романченко, політичний оглядач. Вітаю вас. Отже, перше моє питання таке: як ви вважаєте, чи готовий новий Кабмін та інші гілки влади до прозорості перед громадськістю? Чи вони ще. Не, не дотягли до тієї стадії, коли можна повністю відкрити всі процеси, які відбуваються. Судя по останньому обсужданню бюджету, за який голосували, не увидев. Судя по голосуванню, ініційованим президентом Порошенко за особий статус Донбаса, де теж возникло много питань, Я думаю, що маловероятно, що сьогодні люди являющейся властью, олицетворяющие эту власть, абсолютно точно готовы к прозрачности своих действий во всех средствах массовой информации. Я думаю, что, судя даже по формату, как собиралась эта Верховная Рада, по какому законодательству, в любом случае, это 70% тоже состава, это тот же олигархический Круг, и вряд ли они заинтересованы в интересах, по, по последним поступкам, в интересах, скажем так, государственности. А это именно то, чего больше всего хотел народ. И поэтому я думаю, что вряд ли прозрачность будет удовлетворять наше общество. А як ви вважаєте, чи має в Україні зараз громадськість реальний вплив на процеси, що відбуваються в державі? Адже контролювати та озвучувати певні помилки, це одне, а зовсім інше мати якийсь вплив для того, щоб їх позбутися? По сравніння з періодом э, пред, предыдучого президента, сьогодні роль общественності, звісно, заметно вища. Друге дело, що что... Как я уже неоднократно говорил, общественности мало хотеть. Надо мочь, уметь и знать, как это делается. Но тем не менее, сегодняшняя власть, которая э, пришла во власть благодаря Майдану, не секрет, она вынуждена все больше оглядываться на и, скажем так, мониторить мнение общества для того, чтобы совершать какие-то поступки. По херсонской ситуации я могу напомнить. Такие яркие примеры с предыдущим губернатором Адарченко, когда процесс инициации митингов по поводу введения военного положения, инициированной главой администрации Адарченко, проводился с оглядкой на местный Майдан, на местных активистов Майдана. И это, кстати, не привело в этом поступке к успеху. Поэтому вот на уровне даже главы администрации, областной администрации, эти поступки делаются с оглядкой на активистов. Но не факт, что эти действия активистов, они достаточно адекватны. Мы видим винницкие события, и здесь существует и очень много фактажа и кривотолков, кто инициатор, кто стоит за спиной привезенных людей из других областей, которые инициировали фактически смену власти. Было много высказываний на уровне центральной власти разобраться в этой ситуации, я результата большого не вижу. То есть, с одной стороны, власть вынуждена оглядываться на общественность, с другой стороны, руками общественности определенные структуры могут манипулировать. И если даже по большому счету события в Одессе, кровавые события, я думаю, что сценарий срежиссирован. І е, определенними структурами, о которых частично сказано, частічно промовчали е, центральні СМІ і страны. Но але люди вийшли заложниками той ситуації, яка спровоцирована можна сказать, извне. Окрім активної більшості людей, які е, можуть виходити на мітинги, які Згодні там протестувати, влаштовувати певні акції є люди, які громадську діяльність зробили своєю основною діяльністю, і досить активно зараз впроваджується система громадських рад, громадського контролю. Як ви вважаєте, чи може простий громадянин не настільки активний довіряти ось цим громадським радам, цим громадським організаціям, які беруть на себе функції контролювати владу? Прошло... Только начала работать Верховная Рада фактически. Только создана коалиция. Фактически первое заседание Верховной Рады у нас ознаменованы драками. Мы это видим, да? определенными стычками и инициаторами этих поступков являются прошлые активисты гражданские. В сегодняшней ситуации, ближе вот к принятию бюджета, я думаю, что глубокого понимания у простых людей, которые являются активистами, которых взяли в списки, для того, чтобы определенные политические силы прошли в Раду, э, у глубокого понимания у этих людей нет. Э, но у них есть такая определенная эмоци... эмоциональная составляющая. Они в любом случае хотят справедливости, и они вынуждены учиться и будут это делать. Вопрос, насколько успешно. Вот. Насколько э, сможет общество, э, скажем так, э, выучиться, научиться политической грамотности, ну, как бы это вопрос времени, но вопрос уже стоит. То, что общество стало, становится больше гражданским, это тоже факт, мы это видим. Вот. Ну, а как будет дальше, покажет время. В всяком случае, я не вижу оснований думать, что будет сделан шаг назад. Четвертую владу очень часто называют заспой массовой информации. Как вы уважаете, в нашей стране, чи есть это так насправді? Конечно, люди, владеющие средствами массовой информации, формируют общественное сознание. Ленин не зря называл кино важнейшим из искусств. На тот период времени и на сегодняшний период времени мы знаем, что просматривая интернет и видя видеокартинку, мы получаем больше доверия, чем сухие строчки. Из последних ярких сюжетов мы замечаем вот ситуацию, Одесской, когда актера российского кино в одесском ресторане задержали или, скажем так, просто поговорили, а официальная фабула взяли в плен националисты украинские, как было сказано, по российским государственным каналам. Видеосюжет, выложенный в интернете, позволяет убедиться в не совсем правдивости высказывания российских государственных каналов и сделать свой собственный вывод, который, в общем-то, противоположный тому, что сказано СМИ России. Но надо понимать следующее, что фактически все российские телеканалы, какие бы они ни были, а у них есть тоже свои хозяева, в большинстве это телеканалы частные, они придерживаются государственной точки зрения, все случае не действуют соглядко. Это и «Россия-24», и «РТР», и многие другие, нет смысла перечислять. В Украине, к сожалению, не существует государственной точки зрения, либо она выражена не очень явно. Мы знаем точку зрения Фирташа, мы знаем точку зрения Коломойского, мы знаем точку зрения Пинчука через его телеканала, но люди плохо знают точку зрения государства Украины. Из государственного канала «Россия-24» я узнал, что возник канал, аналогичный «Russia Today» возникла «Украина сегодня», англоязычный канал. Но хозяин этого канала не Украина, а опять же Школомойский. То есть еще один, один из олигархов, который э, концентрирует в руках максимальное количество СМИ. И по всем СМИ существует понятие рейтинговости. Да, мы знаем, какой канал более рейтинг, его больше смотрят. Там, скажем, лучшие, лучшие артисты, лучшие программы предоставлены. И в этом то и смысл любой, э, любой информационно, любого информационного влияния. Когда 90% подается правда, а 10% не совсем. Процентное отношение со временем может меняться. Вот. Но, к сожалению, вот ситуация такая, что я очень сожалею, что Украина не имеет представленности э, такой весомой на государственном уровне государственной точки зрения. И в противовес, особенно сегодня, нашему, увы, противнику России или российскому правительству сегодня, которое ведет необъявленную войну, мы видим э, проигрыш по всем пунктам. Э, Шендерович, э, представитель эхо Москвы, оппозиционного радиоканала, заявил, что Украина никогда не победит в информационной войне. И даже британская солидная компания BBC стонет сегодня от... Інформаційних атак російських іностранних або, скажімо так, міжнародних телеканалів, Україна в цілому взяла курс на свободу слова, можна так, можна так сказати, адже у нас планується роздержавлення засобів масової інформації. Тобто країна, яка називає себе демократичною, вона в принципі не може собі дозволити мати якусь таку Повну інформаційну програму, коли слово має лише держава. Як ви вважаєте, наскільки правильно буде відпустити усі змі, регіональні змі, у таке собі вільне плавання? Чи стане це дійсно допомогою свободі слова, чи послабить Україну в інформаційному просторі? Ну, фактично, цей вопрос продовження предыдущого. И э, есть, конечно, тенденция в том, что мы имеем больше демократии, если мы проведем разгосударствование э, всех каналов. Но мы потеряем государственность. Э, мы сегодня... Насколько выиграло государство Украина от того, что 70% облэнерго российские? Насколько выиграло государство частное, да? Вот он как бы демократично. Насколько выиграло, выиграло государство Украины, что фактически вся нефтепереработка и все судостроение контролируется Россией. Я думаю, что мы ничего не выиграли. Я привожу пример еще раз по поводу земли. Самая демократическая страна мира, как они себя позиционируют, в Соединенные Штаты Америки. Как только клочок земли сельхозиспользования выходит, продается на рынке, его мгновенно скупает государство, потому что потеря... Вот этих вот э, плодородных земель это потеря государственности. Подобная ситуация есть и в Европе. Иностранцу очень тяжело, проблематично купить кусок земли сельхозиспользования. То же самое со средствами СМИ. Если мы потеряем государственное влияние, то что мешает частному телеканалу, частному лицу э, поменять собственника на хорошее, возможно, интересное предложение, заграничное и продать свой телеканал кому-то. Сегодня связь контролируется московскими телефонными сетями МТС. Киевстар тоже находится в сопредельном государстве. Что же осталось у нас государственного? Не получится ли, как по Шевченковому, на своей чужие земли? Наші ЗМІ, які зараз є ну, недержавними. Як ви вважаєте, наскільки все ж таки вони відображають дійсність, наскільки вони є посередником між владою та громадою, між е, тим, що відбувається, і тим продуктом, що отримує людина інформаційним? Сьогодні виникла ситуація, коли на опереної стадії? Развитие интересы простых людей совпали с интересами определенных, скажем так, финансовых структур, которые владеют СМИ. И это хорошо, появилась возможность высказаться что-то, да, но это будет не всегда, потому что сегодня те оппозиции, которые хотели занять представителей власти крупного капитала, которые подвинули, скажем так, Донецких, они уже заняли, им уже нет смысла подвергать себя критике. Поэтому в дальнейшем, скажем так, свободы слова будет меньше и настолько меньше, насколько это будет необходимо правящему, правящему верхушке. Разговоры о парламентской-президентской республике, я думаю, закончатся лишь декларацией нету еще никаких поступков, говорящих о том, что президент уйдет на второй план. А именно построение парламентской президентской республики, как в Германии, ведь все знают премьер-министр Германии и канцлера Ангелу Меркель, но мало кто знает, что в Германии существует президент Йоахим Гаук, который, в общем-то, выполняет церемониальные функции. Я не вижу поступков, чтобы мы дошли до этого. А если мы до этого действительно дойдем, то демократия, конечно, процесс демократизации улучшится. Те законы, которые сегодня лежат на столе Верховной Ради или уже принимаются по поводу формирования местных бюджетов, уже сегодня в предпринимательстве мелком и среднем вызывают уйму вопросов, потому что это не просто увеличение пресса на мелкий и средний бизнес. Это э, фактически ставит под угрозу его просто существование. И вопросы действительно очень серьезные. Поэтому, наверное, если не сказал правильно, что количество налогов уменьшится, только он забыл сказать, что возрастет их вес. Он забыл сказать, что возрастет стоимость лицензий. То есть по, по факту, в итоге, мы, наверное, все будем платить больше. Вот это моя точка зрения. В цілому, якщо розглядати ті перспективи, які очікують Україну, якщо усі ті реформи, які зараз анонсовані урядом, все ж таки будуть втілені в життя, чи підвищиться на вашу думку роль простого громадянина у цих процесах? Чи зможе людина більше контролювати і більше впливати на ті процеси, що відбуваються у державі? Якщо будуть відкриті, можливо? від, усі процеси будуть відкриті в електронному вигляді? Я думаю, що не всі процеси будуть відкриті в електронному вигляді, но процес формування громадянського суспільства почався. Люди стали більш активними, вони стали более интересоваться політикою. И фактически сейчас еще, возможно, не совсем есть возможности, но 100% появился шанс. И вопрос, насколько люди захотят эти шансом воспользоваться, стать более обознанными для того, чтобы понимать, что ждет их завтра. Не только в плане там, повышения квартплаты или каких-то налогов на автомобили, а в более широком формате то это зависит, конечно, от людей. Но процесс пошел, и это очень приятно. Очень приятно, что люди стали интересоваться политикой, что люди перестали говорить, меня политика не интересует, я проголосую за кого угодно, лишь бы мне было хорошо. То есть вот здесь люди уже начинают улавливать связь, что нельзя голосовать за кого угодно или вести себя тем или иным образом пассивно, потому что в любом случае выбирается свое будущее, выбирается то правительство, которое будет заниматься нашими карманами, наших детей и нашим благосостоянием в целом. Дякую вам за интересную размову. Нашим телеглядачам нагадую, що сьогодні в студії був політичний оглядач Борис Романченко, і ми говорили про роль громадянського суспільства і медіа у сприянні процесу реформ і прозорості влади. Дякую за увагу і до наступних зустрічей. До свіда.